Здравствуйте, уважаемые подписчики и гости моего канала. Я Анна Королева, детский психолог, автор книг по детской психологии и детскому развитию. Добро пожаловать! Будем путешествовать! Я сегодня вам предложу занятия для деток, которые можно предлагать детворе от 1,5 лет. Сегодня мы будем развивать наш речевой аппарат, мышцы рта, так как очень часто задержка речи у деток может происходить из-за недоразвитости мышц ротовой полости. И я предложу одно из упражнений, которое можно с детками использовать. Сегодня мы используем кораблики. Как их сделать, будет тоже в моем видео, чтобы вы уже не искали никуда, нигде не листали. Кораблик, трубочка, можно просто рот. И мы приглашаем ребенка поиграть в весенний ветерок. Мы начинаем дуть на кораблик. Также можно дуть через трубочку. Это немного сложнее. И губы работают, и язык работает. Мы толкаем воздух. Это очень просто для нас с вами. Для деток у многих это вызывает затруднения. Дуем еще и через трубочку. И еще, что можно сделать? Сейчас будет громко. Вот такая красота у нас есть. Я люблю использовать воду в занятиях для деток. Это очень фокусирует внимание, им нравятся всякие такие вот штуки, работа со льдом, с водой. И у меня здесь вода голубая, я использую красители для пасхальных яиц. Они очень хорошо растворяются и вот очень меня выручают в таких занятиях. Мы можем пускать кораблики прямо на воде. Если у вас не получилось попускать в весенних лужах, в весенних ручейках, можно это сделать дома. Так, хорошее дно делаем у кораблика, чтобы он удержался на воде, тут чтобы плоско было. Пускаем. Смотрите, как здорово. Это очень красиво выглядит. И дуем опять друг к другу. Как вы понимаете, дуть можно ртом и опять-таки через трубочку. Это вот очень интересно, ребенок это подхватит, будет делать. Еще одно видео с идеей занятия, где можно использовать трубочку и развивать мышцы рта, есть, уже выложено в ютубе, здесь тоже будет ссылочка. Смотрите и используйте. Вот такое наше занятие. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, буду рада выкладывать что-то новое, интересное, полезное для вас. И кому необходимо посмотреть, как делается кораблик, будет видео.